Эй, всем привет, ребят, с вами Котнеп. Сегодня мы поиграем в русскую игру от разработчиков игры Метель. Сегодня мы поиграем в игру под названием Метель в Чикниган. Да, ребят, Метель в Чикниган вышла. Сегодня у нас будет голова Адель. Погнали! Мне сказали, что карта немного недоработанная. Как видите, да, ребят, есть некоторые доработки, текстуры вон торчат, вон, видите, там. Вот. Тут еще сверху, вот. По идее, там уже мы сбежали от Ауна, по идее, типа от Фрэнка, в первой главе Аун. По идее, так вот там вот должно быть, да, видите, там. Вот мы на лифте приехали, там дальше конец, он что-то еще внизу есть. Это типа там фигня какая-то, вот я кружком отметил. Это, наверное, чтобы лифт останавливать, когда такая там подвеска есть специально. Пойдемте туда, вот если мы пойдем, там нас поймает маньяка. Помню, в оригинальной игре такое было. Ну вот там, как видите. Вот. Я дальше не пойду, вот там все такое деревья. Пошлите сюда, по сюжету игры. Да, вот Адель у нас плачет, сидит. Погнали, коллеги. Тише, тише. Хочу помочь тебе. Хорошо. Все, она. Так, давай смотри, что у нас. Ай, черт, он сказал. Откуда этот шум? Моя любимая реплика. А, нет, моя любимая реплика это что там случилось. Маньяк сказал, откуда этот шум? Так, давайте пока мы там быстро смотримся. Ага, это тоже. Говорит, что случилось? Я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Простите, я облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, маньяк туда пошел. Так, маньяк пошел туда. Вы сидите, пока маньяка нет, пошли. Так, я подсмотрю. Все, маньяк ушел, ребят. Короче, можем исследовать дальше, что у нас. Микроволновка есть. На холодильнике что есть? Нет. Нет. О, на холодильнике ключ находится. Все, открываем. Пошли сюда. О, это же электрощиток. Так, тут называем лифт, я так понял. Да-да-да. Так, ну тут не то, это надо все поджечь. Так, откроем дверь. Так, здесь кнопочка. Ты знаешь пароль от терминала? Нет, скорее всего, знает. Его знает только этот псих, сказал Адель. Так. Ай, блин, капкан вонючий. Что там случилось? Так, проверяем. Так, у меня всего 10 секунд есть. 10 секунд, давайте вперед быстро. Все, он уже здесь, маньяк уже зашел. Так, быстро, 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 маньяк. Блин, все. Кто открыл я электрощиток? Думаешь, я слепой? Говорит, нет. Все, ушел. Говорите. О, Господи. Нифига себе. А, он еще закрыл, главное, электрощиток. Да, он был открыт, я его не знал. Ай, блин, вонючий капкан. Что там случилось? Моя реплика опять. О, смотрите. Не успел закрепиться. Кто? А, блин, маньяк уже здесь. Маньяк уже здесь. Погоди-ка, что-то здесь не так. Кто открыл дверь?
Не вздумай шутить со мной. Все, маньяк ушел. Нет, дверь, блин, закрыта. О, смотрите, ключ я нашел. Все. А, это отсюда ключ. А, вот, смотрите, я еще вначале не заметил, тут ключ какой-то. Давайте откроем. Лежит ключ. Блин, это ключ от этого ящика. Вот он. А, нет, фу. Да, это ключ. А, нет, просто какой-то ключ. А, это ключ из шкафчика. В шкафчике находился вентиль. Давайте его поставим. Так, закрываем дверь. Так. Ставим вентиль. Сейчас, подождите, я сейчас вентиль поставлю. Я просто не поставил вентиль. Сейчас, минуту. Вот. Все, поставим вентиль. Все, ребята, поставил вентиль. Маньяк сейчас должен идти. Да, он опять говорит, что там случилось, так, скроем это что? Вот, блядь, ой, блин, ребята. Вот же, блядь, труба лопнула. Так, маньяк что-то положил туда. Вот он идет такой тут. А? Ага, так, он пошел устанавливать. Дверь он закрыл. Вот это. У меня же открыта эта дверь. Ну, давайте быстро на выход. Блин, надо вот закрыл. Так, берем ключ, все, я прячусь. Все, он починил вентиль и пошел спокойно. Думаешь, я слепой? Сказал опять маньяк и ушел просто. Вот. Ах ты, прохвостка! Почему ты сам без закрывает? То у меня ключ есть, это ключ от комнаты маньяка. Открываем дверь, все, она открыта. Так, пойдемте сначала в ванну, мне нужно взять. Ага, все, взял. Это нужно было, чтобы его постель ломать. Все, я забрал оттуда штуку какую-то. А, это вот сюда. Все, забрал. Так, это респиратор у меня в руках сейчас. А, нет, это ключ от сейва. Нет, блин, надо код от сейва искать. Так, вот здесь. Тут надо чем-то... Подождите минуту. Надо код искать, блин, от сейва. Я вроде видел фигню одну. Надо... О! Камера! Что она тут забыла? О! Опа, Адель валяется. Смотрите, я могу его сбить. Все, я усыпил Адель. Она покашляла. Так. Я не кашляю. Ой, тут эта штука. Я отключил пар. Ой, фу, какой пар. Так, мне надо искать код от этого. Ух ты, вы видели, что там было? Так, давайте посмотрим. Здесь, да, здесь, короче, закрытый ящик. Опять ты урод вонючий, я тебе говорю. Ты уходишь отсюда. Так, все, ребята, я заблокировал. Там взял этот код. Так, берем, мочим здесь. Где открыть? Где открыть тумбочку? Кнопка. Ага, вот все взял. Так, пойдемте вводим 3, 5, 6. Все, вводим. Так, открывается. У нас все открылся. Здесь у нас находится фигня одна. Она мне поможет для того, чтобы Адель открыть. Да, ребята, мы быстро метель проходим. Так, дальше мне надо вот это. Потом надо будет вызвать лифт. Так, давай. Теперь убираем этот люк. Это нужно обязательно. Убираем воды.
идем сюда. Где у нас ванна? Тряпка у меня уже есть, в тумбочке нашел изначально. Там еще кот был. Ставим, наливаем, засов, берем, все, ставим. Мы набрали воду, потом берем эту воду в чайник. Все, ребят, можем ставить закипать чайник, маньяк на него пойдет отвлекаться. Все, ребят, чайник у меня уже все, ставим. Так, я закрываю, все здесь убираю, чтобы маньяк ничего не подумал. Так, и все. Здесь берем, включаем 24 вольта, все. Я включу, так, все. Нет, так, ставим ключ, второй замораживается. Так, все, маньяк уже сейчас придет. Все убирается на место. Все нормально, да? Все. Маньяк уже идет, если вы не видите. Что там случилось? Что там случилось? Моя любимая реплика. Маньяк уже идет, как видите, смотрите. Да, маньяк он пошел. Ах ты, блин. Почему вот он обязательно идет на чайник? Ну ладно, пускай идет, чё. Ой, здесь я там ничего не трогаю. Ай, блин, ребята, ёпрасоте, я там открыл сейф, наверное. Я не знаю, сейчас маньяк проверит. Но я за ним тихонечко иду, пока он не видит. Живо! Открывай дверь! Бежим! Давайте быстро бежим. Так, ребята, я взял засов, быстрее бежим. Быстрее все закрываем. Пока маньяк там ловится, все. Все, оставил засов. Маньяк где-то там. Где-то там маньяк. А ну стоять! Я побежал! Быстро, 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 быстро! Бежим, бежим, бежим! Закрываем дверь. Так, бежим, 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 бежим сюда! Бежит. Давайте быстро, быстро, быстро закрываем. Давай, выходи! А то иначе пущу на корм собаки. Голова отель. Подписывайтесь, ставьте Давай, лайки, пишите выходи! комментарии. Вот А такой. то иначе пущу на корм собаки. Ставьте колокольчик, пишите комменты, ставьте лайки, подписывайтесь на А то канал. иначе пущу на корм собаки. Давай, выходи! А то иначе пущу на корм собаки.